Представьте себе дверь, которую нельзя открывать. Не потому, что она заперта на обычный замок, а потому, что за ней скрыто нечто такое, что люди веками боятся выпустить наружу. Есть двери, к которым не подпускают даже ученых. Есть двери, которые по преданиям охраняет древнее проклятие. Есть двери, за которыми, если верить легендам, лежат несметные сокровища, запретные знания или что-то, чему до сих пор нет объяснения. И почти всегда тех, кто пытался их открыть, ждала беда. Сегодня мы отправимся в путешествие по 5 самым загадочным дверям на планете. Дверям, которые человечеству по разным причинам так и не позволили открыть. Одна из них спрятана глубоко под холмом, и люди закрыли ее сами, добровольно поклявшись больше никогда не входить. Другую охраняет один единственный человек, который до конца жизни не выходит наружу. За третьей, по описаниям древних летописцев, текут реки из ядовитой ртути, а вход стерегут ловушки, готовые убить любого. За четвертой, спрятанной в самом сердце знаменитого сооружения, скрыта пустота, которую никто не может объяснить. А за самой последней, по слухам, лежит клад на десятки миллиардов долларов, и стерегут его 2 каменные кобры. Одни из этих дверей манят несметными сокровищами, другие внушают ужас, но все они уже много лет не дают покоя ученым, искателям приключений и просто любопытным людям по всему миру. Мы расскажем, где находятся эти двери, что за ними, по мнению исследователей, скрыто, и почему их до сих пор так и не открыли. Каждая из этих историй реальна, и у каждой до сих пор нет окончательной разгадки. Досмотрите до конца, потому что последняя дверь в нашем списке пугает даже опытных ученых, и именно ее боятся тронуть больше всего. Начнем. Первая дверь находится не в пустыне и не в древнем храме, а на тихом зеленом холме на юго-западе Франции, недалеко от деревни Монтиньяк. И самое поразительное в ней то, что эту дверь человечество закрыло само, по собственной воле, и пообещало больше никогда ее не открывать. А ведь за ней скрывается одно из величайших сокровищ в истории нашего вида. Все началось осенью 1940 года. 4 подростков гуляли по лесу, и их собака по кличке Робот провалилась в узкую расщелину под корнями упавшего дерева. Пытаясь достать пса, ребята принялись расширять дыру и один за другим спустились под землю. При свете тусклой самодельной лампы они оказались в огромном подземном зале, и то, что они увидели на его стенах, заставило их застыть. Прямо над ними, в темноте, будто оживая, скакали гигантские быки, лошади, олени и странные звери. Сотни животных, нарисованных с таким мастерством, что казалось, будто они дышат. Один из быков в так называемом зале быков достигал в длину около 5 метров. Это была пещера Ласко. Рисунком на ее стенах оказалось около 17 тысяч лет. Их создали люди каменного века, наши далекие предки, задолго до появления первых городов, письменности и колеса. На стенах можно разглядеть и грациозных лошадей, и оленей с ветвистыми рогами, и даже загадочных зверей, которых ученые до сих пор не могут точно определить. Но больше всего поражает не само мастерство древних художников, а то, что многие рисунки находятся в самых дальних и труднодоступных залах пещеры, куда можно добраться только ползком, в полной темноте. Зачем древние люди с таким трудом забирались в эти каменные недра, освещая путь коптящими факелами, и что они хотели сказать своими рисунками, мы не знаем до сих пор. Среди изображений есть и совсем загадочная сцена с раненым зверем и падающим рядом человеком, смысл которой ученые спорят разгадать уже много десятилетий. Пещеру открыли для посетителей, и очень скоро к ней хлынули толпы. Каждый день сотни людей спускались вниз, чтобы своими глазами увидеть послание из глубины времен. И именно это ее едва не погубило. Дыхание тысяч посетителей, тепло их тел, свет ламп и принесенные с улицы микробы запустили то, чего пещера не знала тысячи лет. На древних рисунках начали расти колонии зеленой плесени, а следом появилась и белая разъедающая краску. Бесценные изображения
пережившие ледниковый период, стали таять на глазах. И тогда ученые приняли тяжелое решение. В начале 60-х годов пещеру Ласко навсегда закрыли для людей. Дверь захлопнули, чтобы спасти то, что за ней. Сегодня попасть внутрь почти невозможно. Лишь несколько специалистов несколько дней в году в защитных костюмах, как в операционной, спускаются туда, чтобы следить за состоянием стен и бороться с новыми вспышками плесени. За стальной дверью с воздушным шлюзом поддерживается строгий климат, и каждый лишний вдох человека считается угрозой. Для обычных туристов построили точную копию пещеры неподалеку. На ее создание ушли годы кропотливого труда художников, которые вручную повторяли каждую линию и каждый оттенок. Люди приходят любоваться идеальной подделкой, а настоящий шедевр остается в темноте, за закрытой дверью, куда нам с вами вход запрещен навсегда. Это дверь, которую мы заперли, чтобы уберечь наше прошлое от нас самих. Но следующую дверь закрыли по совсем другой причине. Не чтобы защитить то, что внутри, а если верить преданиям, чтобы защитить нас от того, что за ней. Вторая дверь находится в далекой Эфиопии, в древнем городе Аксум. Там, за оградой скромной часовни при церкви Святой Марии Сионской, по вере миллионов людей, хранится один из самых священных и опасных предметов в истории человечества – Ковчег Завета. Тот самый золотой ларец, в котором, согласно Библии, лежали каменные скрижали с заповедями, полученными пророком Моисеем. Предмет, обладавший, если верить древним текстам, чудовищной силой. По преданиям, всякого, кто прикасался к нему без права, ждала мгновенная смерть. А перед войсками, что несли его, расступались реки и падали стены городов. Как же он оказался в Африке? Эфиопское предание рассказывает, что много веков назад царь Соломон и царица Савская родили сына по имени Менелик, и именно он тайно вывез ковчег из Иерусалима и привез в свою страну. С тех пор, как утверждает Эфиопская церковь, святыня хранится здесь, в Аксуме. Само здание часовни выглядит скромно и почти незаметно, и трудно поверить, что за такими простыми стенами может храниться предмет, о котором спорят ученые и богословы всего мира. Раз в год, во время большого праздника, из храмов по всей стране торжественно выносят особые ковчеги, точные копии святыни, и проносят их перед тысячами верующих. Но настоящий ковчег при этом никогда не покидает свою часовню. И вот что делает эту дверь по-настоящему уникальной. За ней не пускают никого. Ни ученых, ни паломников, ни королей, ни президентов. Единственный человек на всей планете, кому позволено видеть ковчег, это специально избранный монах-хранитель. Его выбирают на всю жизнь. Заступив на службу, он больше никогда не покидает пределы ограды. Он живет рядом со святыней, молится возле нее день и ночь и умирает, так и не выйдя наружу. Говорят, что от постоянной близости к святыне у некоторых хранителей со временем слабеет зрение, и верующие видят в этом еще одно доказательство ее нечеловеческой силы. И только перед смертью хранитель называет имя своего преемника, того, кто продолжит охранять дверь. За всю известную историю никто посторонний не смог ни подтвердить, ни опровергнуть, что находится внутри. Ни одной научной экспертизы, ни одной фотографии, ни одного независимого свидетеля. Известны случаи, когда исследователи и журналисты годами добивались права заглянуть внутрь хотя бы одним глазком. Приезжали в Аксум, стояли у самой ограды, но неизменно получали отказ. Скептики говорят, что за дверью может не быть ничего, кроме старой почитаемой реликвии. Верующие отвечают, что именно поэтому туда и нельзя. Слишком велика цена ошибки. Так, дверь в Аксуме остается закрытой не из-за замка, а из-за древнего страха, что за ней скрыта сила, с которой человеку лучше не встречаться. Но если эту дверь охраняет вера, то следующую охраняет кое-что куда более осязаемое. Смертельный яд, ловушки и целая армия. Третья дверь находится в Китае под огромным рукотворным холмом недалеко от города Сиань. Под ним покоится тот, кого называют первым императором Китая, Цинь Шихуанди. Человек, который 2 с лишним тысячи лет назад впервые объединил разрозненные земли в единую империю.
В 1974 году местные крестьяне, копавшие колодец, случайно наткнулись на то, что позже назовут одним из величайших открытий в истории археологии. Под землей прятались тысячи глиняных воинов в полный рост. Знаменитая терракотовая армия. По оценкам, там около 8 тысяч солдат, а вместе с ними боевые кони и колесницы. Каждый воин был вылеплен с уникальным лицом. У каждого было свое оружие, доспехи, выражение. Целое войско, поставленное охранять покой своего повелителя. Одних только работников, по преданию, было около 700 тысяч, а строительство растянулось на несколько десятилетий. По легенде, потолок подземного дворца усыпан жемчужинами и драгоценными камнями, изображающими звезды ночного неба, чтобы император и после смерти видел над собой знакомый небосвод. А мастеров, знавших тайны гробницы, по преданию, замуровали внутри, чтобы они никому не выдали секретов. Но вот что поражает больше всего. Терракотовая армия, которой восхищается весь мир, это лишь стража на подступах. Сама гробница первого императора, скрытая под холмом, за 2000 лет так и не была вскрыта. Дверь в нее до сих пор закрыта. И у Китая есть на то очень веские причины. Древний историк Сыма Цянь, живший вскоре после смерти императора, оставил описание того, что скрыто внутри. По его словам, гробница – это целый подземный дворец. На его полу воссоздана карта всей империи, и по ней текут искусственные реки и моря, наполненные не водой, а жидкой ртутью, что вечно движется по скрытому механизму. Считается, что эти ртутные моря повторяют очертания великих рек Древнего Китая. Долгое время это считали красивой легендой, пока ученые не измерили почву над гробницей. Концентрация ртути в ней оказалась в разы выше нормы, причем распределение пятен напоминало карту рек древней страны. Древнее описание, похоже, говорило правду. И именно эти ядовитые испарения, столетиями копившиеся под холмом, делают вскрытие гробницы смертельно опасным для любого, кто войдет внутрь без защиты. А еще летописец упоминал ловушки. Автоматические арбалеты, готовые сами выстрелить в каждого, кто посмеет войти. Но даже не ловушки и не яд останавливают археологов. Главная причина в другом. Ученые помнят, что случилось с терракотовыми воинами. Когда их только достали из земли, они были ярко раскрашены. Но соприкоснувшись с воздухом, краска буквально за считанные минуты выцвела и осыпалась. Специалисты боятся, что если вскрыть гробницу сейчас, то бесценные сокровища внутри погибнут прямо у них на глазах, как выцвели краски на воинах. Некоторые исследователи полагают, что внутри могут скрываться не только сокровища, но и утерянные книги, карты и записи, способные переписать наши представления о древнем мире. Современные приборы, способные заглянуть под землю, не тревожа ее, показывают, что под холмом действительно скрыта огромная нетронутая камера. Дворец мертвого императора цел и по-прежнему ждет своего часа. Поэтому дверь в него остается закрытой. Человечество решило подождать, пока наука научится сохранять то, что за ней, вместо того, чтобы уничтожить это своим любопытством. Следующая дверь еще меньше и еще загадочнее. Она размером всего с ладонь, но именно она много лет не дает покоя исследователям по всему миру. Четвертая дверь спрятана внутри самого знаменитого сооружения на планете. Внутри Великой пирамиды в Египте, единственного уцелевшего чуда света. Мы привыкли думать, что пирамиду давно изучили вдоль и поперек, но это не так. В ее толще есть узкие шахты, уходящие из внутренних камер куда-то вглубь каменной громады. Долгое время считалось, что это просто вентиляционные каналы. Но в начале 90-х годов исследователь из Германии решил проверить, куда же они ведут. Обычному человеку туда не пролезть. Шахта слишком узкая, всего около 20 сантиметров в ширину. Поэтому в нее запустили маленького робота с камерой, которого назвали в честь древнего божества, открывающего пути. Робот медленно полз вверх по наклонному каналу, метр за метром, передавая изображение на поверхность. И вдруг он уперся в тупик. Но это был не обвал и не завал.
Перед камерой оказалась аккуратная каменная плита. Настоящая маленькая дверь с двумя загадочными медными штырьками, похожими на ручки или засовы. Кто-то тысячи лет назад намеренно перегородил эту шахту. Зачем прятать дверь глубоко внутри пирамиды, в месте, куда не может пройти человек? Что за ней? Некоторые исследователи заметили, что эти шахты направлены точно на определенные звезды, которые древние египтяне считали священными. Возможно, это были не просто каналы, а дорога для души умершего фараона, ведущая прямо к небесам. Прошло почти 10 лет, прежде чем к этой двери отправили нового робота, способного просверлить в плите отверстие и заглянуть за нее. События транслировали в прямом эфире, и весь мир следил, затаив дыхание. Робот просверлил камень, просунул тонкую камеру в отверстие, и что же увидели миллионы зрителей? Небольшое пустое пространство, а за ним еще одну каменную плиту, еще одну дверь. С тех пор загадка так и не разгадана. Никто не знает, что скрыто за этими крошечными дверями. А спустя еще несколько лет ученые с помощью новой технологии, улавливающей космические частицы, обнаружили в толще пирамиды огромную неизвестную пустоту, длиной с большой самолет, о которой раньше никто и не подозревал. Эта пустота размером с целый зал, и попасть в нее до сих пор никто не смог. Загадка стала только глубже. Одни считают, что маленькие двери — это символические врата, через которые душа фараона должна была уйти к звездам. Другие уверены, что там спрятана потайная камера, а в ней то, что строители пирамиды хотели укрыть навсегда. Ради одной этой загадки к пирамиде до сих пор приезжают экспедиции со всего света. Но подобраться к скрытой камере пока не удалось никому. И вот мы подошли к самой последней, пятой двери. К той, которую боятся открывать больше всего на свете. Пятая дверь находится в Индии, в городе Тируванантапурам, в древнем храме Падманабхасвами. Долгие века этот храм считался обычным, пусть и почитаемым местом молитвы. Никто и не подозревал, какая тайна скрыта в его подземельях. Все изменилось несколько лет назад, когда по решению суда специальная комиссия начала вскрывать старинное подземное хранилище храма, обозначенное буквами. За тяжелыми дверями, не открывавшимися столетиями, людей ждало зрелище, от которого захватывало дух. Горы золотых монет, многим из которых сотни лет, мешки с бриллиантами, рубинами и изумрудами, золотая статуя бога в человеческий рост, золотое ожерелье длиной несколько метров, короны, троны, священные предметы невероятной ценности. Каждое из этих украшений стоило целое состояние, а вместе они не поддавались подсчету. По самым скромным оценкам, найденные сокровища потянули на сумму около 20 миллиардов долларов, а по некоторым подсчетам, с учетом исторической и вовсе на гораздо больше. Храм Падманабхасвами в одночасье стал самым богатым храмом в мире. Комиссия вскрыла одно хранилище за другим, но перед последней дверью работа остановилась. Эту дверь так и не открыли. Она отличается от всех остальных. На тяжелой створке нет ни замочной скважины, ни засова, ни болтов. Зато на ней высечены две огромные кобры, охраняющие вход. По местным преданиям, эта дверь запечатана не металлом, а древней силой, особой мантрой, произнесенной святыми много веков назад. Говорят, снять такую печать без вреда способен лишь редкий святой человек, который знает нужные тайные слова и сумеет произнести их без единой ошибки. А тот, кто вскроет дверь силой, не зная этих слов, навлечет страшную беду не только на себя, но и на всю округу. Хранители храма и многие верующие категорически против того, чтобы ее трогали. И тут в историю вмешалось событие, которое подлило масло в огонь. Человек, который активнее всех добивался вскрытия хранилищ, вскоре после начала работ внезапно заболел и в считанные недели умер. Сторонники проклятия увидели в этом прямое предупреждение. Дело дошло до высшего суда страны, назначались эксперты и комиссии, но открытие последней двери было приостановлено. Спор о том, стоит ли ее трогать, тянется уже много лет. Одни требуют вскрыть дверь во имя науки и, наконец, пересчитать все, что там лежит. Другие умоляют оставить ее в покое, чтобы не будить то,
что дремлет за створкой с кобрами. Говорят, будто у самой двери слышен странный гул, а воздух рядом с ней словно становится тяжелее. Правда это или всего лишь молва, проверить пока некому. Что скрыто за ней, не знает никто. Возможно, там еще большие сокровища, рядом с которыми меркнет все уже найденное. Возможно, там пусто. А возможно, за ней действительно скрыто нечто, что людям лучше не тревожить. Так дверь с 2 каменными змеями и по сей день остается закрытой. Ни один человек не решается взять на себя ответственность и произнести последнее слово. Вот такими получились наши 5 дверей. Дверь во Франции, которую мы закрыли, чтобы спасти память о наших предках. Дверь в Эфиопии, за которой, по вере миллионов, спрятана смертельная святыня. Дверь в Китае, охраняемая ядовитыми реками и глиняной армией. Крошечная дверь в сердце египетской пирамиды, ведущая в пустоту и новую загадку. И дверь в Индии, запечатанная 2 кобрами и древним страхом. У них разные истории, разные страны и разные тайны. Но всех их объединяет одно. За каждой из этих дверей скрыто то, к чему человек так и не решился прикоснуться. Сокровище, вера, смерть. Или ответ на вопрос, кто мы такие и откуда пришли. И может быть самое удивительное здесь не то, что находится за этими дверями, а то, что люди снова и снова строят двери, которые сами же запрещают себе открывать. Иногда, чтобы уберечь что-то бесценное, иногда из страха, а иногда потому, что некоторые тайны и вправду лучше оставить тайнами. Может быть, в этом и есть главный урок этих 5 дверей. Порой самая большая ценность скрыта не за дверью, а в самой загадке, которую мы боимся потерять, открыв ее. 5 дверей, 5 запретов и 5 историй, у которых до сих пор нет конца. А как думаете вы, какую из этих 5 дверей стоило бы открыть, а какую лучше не трогать никогда? Напишите в комментариях, за какой из них, по-вашему, скрывается самое невероятное. И если эта история заставила вас задуматься, оставайтесь с нами, ведь мир полон закрытых дверей, и за каждой прячется своя тайна, которую только предстоит разгадать.